Всю ночь шел снег, а к утру перестал. На небе снег перестал, а на земле остался, а под снегом остался город. В этом городе жила девочка, а рядом с ней дворник. Девочка думала, почему я такая маленькая, как бы я хотела стать такой большой и сильной, как дворник. И она смотрела на дворника. Дворник изгребал лопатой снег и думал, как хорошо бы было стать таким же маленьким, как эта девочка. Не просыпаться бы рано утром, чтобы разгребать лопатой снег, который все будет падать и падать без конца. Собака глядела на ворон и думала, как хорошо бы было стать вороной. Тогда бы я смогла летать. А вороны думали, как нам хорошо. Работы у дворника было очень много. И дворник решил, все, не буду стараться. Придет весна, и снег все равно растает. Дворник пошел домой, но по дороге его засыпало снегом. И вороны его спасли. Он опять направился домой и снова оказался под снегом. На этот раз его выгнала собака. Он шел и думал, приду домой и буду спать. Я потеряла варежку, пожалуйста, помоги мне ее найти. Вот лопата, сказал дворник и пошел. Лопата была тяжелой. Тогда дворнику пришлось снова выйти на улицу. Он весь город откопал. Он пришел к девочке и сказал, к сожалению, я не нашел варежку. А она сказала, у меня еще собака потерялась. И они пошли искать собаку. В городе началась весна. И все люди, автобусы, трамваи, собаки, лошади и медведи проснулись.